Друзья мои, рад вас всех приветствовать. Знаете ли вы, что в первой части профильного ЕГЭ нет ни одного задания, которое выпускники решили бы на 100% правильно. Даже самые элементарные. Вот в комментариях прошу вас поделиться вашим мнением, почему такое происходит. А я пока вам напомню, что у меня есть телеграм-канал, где я регулярно выкладываю решения с ошибками. Для чего? Для того, чтобы ребята учились находить эти ошибки, чужие ошибки найти, как правило, легче, чтобы не допускать свои. Ссылочку на телегу оставлю в описании, так что рекомендую сразу подписаться, чтобы не теряться на просторах интернета. Какие же ошибки я чаще всего вижу у выпускников? Это плохие вычисления, потому что привыкли пользоваться калькулятором. Это плохие преобразования выражений. Это вот просто страшный бич, это неумение прочитать условия задачи, отсюда куча ошибок, ищут совершенно не то, что нужно. И это, к сожалению, придумывание своих собственных формул и рецептов, которые якобы работают. Но по факту это не так. А теперь давайте посмотрим, как же все эти ошибки встречаются на практике. Поехали! Ну что же, давайте перейдем теперь к ошибкам. Я их буду допускать. Ну не то чтобы сознательно, просто знаю, какие ошибки допускают выпускники, а вам рекомендую сделать следующее. Ставьте видео на паузу, мы будем специально вводить плашечки, когда нужно это сделать, и ищите ошибку, исправляйте ее, а потом сравните с тем, что я буду вам показывать. Итак, начнем с округления. Здесь, возможно, две принципиальные ошибки. Первая ошибка заключается в том, что ребята просто не умеют округлять. Ну, давайте я вам напомню правила округления. Значит, если цифра в разряде, который мы отбрасываем, маленькая, 0, 1, 2, 3, 4, то мы просто смело отбрасываем. Если же цифра большая, это 5, 6, 7, 8 или 9, мы ее отбрасываем, а предыдущий, соответственно, разряд увеличим на единичку. Ну, два примера. Возьмем число, скажем, 0,44 и округлим его до десятых. До десятых, значит, надо цифру разряда сотых выкинуть. Но она маленькая. Раз маленькая, значит, взяли, смело выкинули. И написали ответ. 0,4. Число 0,45. Округляем до десятых. Здесь цифра в разряде сотых большая, пятерка, значит, мы ее отбрасываем. И предыдущий разряд увеличим на 1. Предыдущий, соответственно, цифру 4. Мы увеличим на 1, получаем примерно 0,5. Ну, казалось бы, какие проблемы? А теперь проблема в следующем. Взяли мы число 0,445 и хотим округлить его до десятых. Показываю, как это делается. Итак, давайте не будем торопиться, а округлим сначала до сотых. Ну, то есть будем цифры отбрасывать постепенно. Значит, видим, что здесь цифра большая, пятерочка, значит, я должен ее отбросить и предыдущую увеличить на 1. Получается, что это примерно 0,45. Ну, а 0,45 мы уже округляли и получаем 0,5. Все, вот такое замечательное решение. За него на ЕГЭ выставляют 0 баллов. Вопрос почему? Ищите ошибку. Но ошибка, собственно, очень простая. Если нас попросили округлить до десятых, не нужны никакие промежуточные округления. Мы сразу должны округлять до нужного разряда. Итак, 0,445. Вот это наша главная, а вот это первая цифра, которая идет в разряде, который мы отбрасываем. Разряд сотых. Ну так это же цифра маленькая. А раз эта цифра маленькая, то все, что идет после нее, игнорируется от слова совсем. А значит, правильный ответ 0,4. Ошибки — это, конечно, неприятно, скажете вы. А как же научиться не делать этой ошибки? Ну, здесь совет очень простой. Мы с вами должны математику изучать серьезно. Теория, потом практика. Ни в коем случае не ставим телегу впереди лошади, не практикуемся, а потом изучаем теорию. Именно теория, потом практика, причем много. Ошибки, разумеется, будут, но нужно анализировать причины возникновения этих ошибок. Ну а к ЕГЭ, разумеется, лучше готовиться заранее. Идеальный момент — это лето. И я вас приглашаю на летнюю школу, где мы в спокойном режиме познакомимся со всеми заданиями профильного ЕГЭ. Будут вебчики, да, но не короткие, будут домашки, но не легкие, и будут пробники, обязательно куда же без них. Подробности по ссылочке в описании. Ну а дальше-то что, спросите вы? А дальше в течение всего учебного года мы будем планомерно, серьезно готовиться уже по всем заданиям по-настоящему. Не только знакомство, да? И вот те, кто прямо сейчас запишется на годовой курс, тех ждет приятный бонус. Летняя школа для вас в подарок. Как я уже сказал, подробности по ссылке в описании. Ну что же, следующая задача про биатлониста, который стреляет 4 раза. Вероятность удачно выстрелил 0,6. Мы знаем, что биатлонист первые 2 раза попал, а последние 2 раза промахнулся. Давайте найдем вероятность этого события. Итак, вероятность попадания, то есть успеха, 0,6. Вероятность неуспеха, то есть промаха, это 1 минус 0,6, то есть 0,4. Ну и теперь мы хотим найти вероятность
вот этого нашего сложного события. Но поскольку все выстрелы делаются независимо друг от друга, значит, мы просто перемножаем эти вероятности. 0,6 умножить на 0,6 умножить на 0,4 умножить на 0,4. Ну и давайте все это аккуратненько посчитаем. Значит, 6 × 6 – 36, 4 × 4 – 16, и 36 надо умножить на 16. Можно, конечно, в уме, но на ЕГЭ нежелательно это делать. Лучше напишите, и это будет легко проверить. 36 умножить на 16 столбик. Значит, 6, 3 в уме – 21. 6 и 3 сложили, получили 6, 7 и 5. Сколько цифр должно быть после запятой? Аккуратненько посчитали. Здесь 2, здесь 2. Значит, в ответе должно быть 4 цифры после запятой. Ну а теперь давайте вспомним. В задачах на вероятность нас просят ответ округлить до сотых. Значит, что мы с вами? Поскольку мы округлять уже научились, да, ошибку больше делать не будем, мы запоминаем вот эти цифры, они для нас очень важны. А цифра в разряде тысячных, она какая? Она большая, значит, мы ее отбрасываем, но в предыдущем разряде увеличиваем на единичку. Получаем ответ примерно 0,6. Ну что, время искать ошибку. А теперь давайте поймем, в чем же ошибка состояла. В нашей невнимательности. Еще раз внимательно прочитайте условия задачи и попробуйте найти вот эту фразу ключевую. Ответ округлите до сотых. Так этой же фразы нет. Поэтому, если этой фразы нет, на каком основании мы округляем? Это делать ни в коем случае нельзя. Просто категорически. Вы получаете сразу неправильный ответ. А вот теперь выезжает условие следующей задачи. И теперь сравните два условия. В одной задаче ничего про округление не сказано. В другой сказано, ответ округлите до сотых. Так вот, в первой задаче, где округлять не надо, ответ правильный 0,576 десятитысячных, а во второй, где нужно округлить до сотых, 0,6. Поэтому еще раз, бдительность при прочтении условий задач. Ну что же, вернемся к любимой многими теории вероятности, халявный балл. И здесь у нас электрический чайник, который может сломаться через год, может сломаться через 2 года, может быть через 5 лет. И мы с вами знаем, что вероятность, с которой он прослужит больше 1 года, 0,9. А вероятность, что он прослужит больше 2 лет, 0,7. С какой же вероятностью он прослужит от 1 до 2 лет? Ну, здесь некоторые строят так. Так, смотрите, у нас там 9 десятых есть, 7 десятых, 2 каких-то события. Давайте просто перемножим. Давайте просто перемножим эти две вероятности и получим ответ. Ну, самое главное, критерий правильности ответа, да? Правдоподобности, давайте так пока аккуратнее скажем. Что ответ от 0 до единички. Так мы такое получили, все хорошо, задача решена. Ну, хорошо, это на самом деле не все, да? Потому что решение-то принципиально неправильное. Когда работает такая формула при умножении вероятности? Когда у нас с вами есть независимые события. Ну, а здесь то, что чайник прослужит больше 2 лет, вообще-то он должен сначала прослужить хотя бы год, потом хотя бы 2-й год, а потом уже можно говорить и о большем сроке. Значит, здесь события-то зависимые, и легче всего задачку решить на прямой. Каким образом? Вот давайте покажем жизнь чайника. Да? Вот она началась, потом год прошел, потом 2 года прошло, ну и так далее, и так далее. И мы с вами знаем, что вероятность попасть вот в этот промежуток 0,9. А вероятность попасть вот в этот промежуток 0,7. А нам-то куда нужно попасть? А нам нужно попасть вот в этот промежуток. Ну так заметим, что теперь-то у нас с вами идеальная картинка. А в чем ее идеальность? Вот эти два события, белым цветом и оранжевым цветом обозначены, они несовместные. Что значит несовместные? Значит, чайник не может сломаться и вот здесь, и вот здесь. Он сломается в какой-то один момент, но не в 2 разных. Да? Поэтому мы либо попадаем сюда, либо попадаем сюда, и мы знаем, что попав сюда или сюда, мы попали в вот это событие, которое с вероятностью 0,9 случается. Значит, если мы эту вероятность обозначим, скажем, буквой x, то тогда x плюс 0,7 это и есть 0,9. Чем я пользуюсь? Теоремой о несовместных событиях. Ну, отсюда уже очевидно, что на самом деле x надо было искать вычитанием, а не умножением. И ответ правильный 0,2. Задание номер 8. Для кого-то кажется простым. Что там, картинку дали? Посмотреть на картинку, дать правильный ответ. А для кого-то очень сложным. Для кого сложным? Для тех, кто путает. Что же на этой картинке надо искать? Итак, задание. Дан график производной, соответственно, задан на промежутке. Требуется ответить на вопрос, в какой точке отрезка от 0 до 3 наша функция принимает самое большое значение. Ну, что мы видим? Мы видим, что у нас функция сначала растет, потом бывает. Понятно, что мы видели точку максимума. Посмотрели, что эта точка имеет абсциссу равной 2, а значит ответ 2. Ну, я в квадратик обожу, это значит, что мы в бланк ответа его и запишем. Ошибка? А в чем же ошибка?
В том, что как раз здесь путаница произошла. График функций и график производных. Если бы нам дали график функций, ответ был бы безупречным. Действительно, мы пришли в точку максимума, значит, значение x равно двойке нас устраивает. Но нам-то дали график производный, поэтому первое, что мы с вами делаем, когда задачу номер 8 получаем, это читаем внимательно. График чего нам дали? Функции или производный, или, может быть, даже первообразный. А дальше, если нам дали график производный, то что нам производная дает? Она говорит следующее, что если у нас f' положительная, значит функция f растет. Если производная отрицательная, значит наша функция убывает. Но положительная, это значит мы с вами должны взять вот у нас с вами система координат и сказать, положительная, это значит мы находимся вот здесь. Вот здесь. f' у нас с вами больше нуля. А вот здесь, то есть снизу, f' меньше нуля. Но теперь смотрим на то, что нам с вами дали, да? От единички до троечки. Ой, от нуля до троечки. Вот у нас функция. График, точнее, который мы видим, вела себя так, но это график производный. Значит, мы попали куда? В область, где производная положительная. А это значит, что функция всюду в этой области растет. Ну а раз функция все время растет, то ведет она себя примерно вот так. Тогда вопрос, в какой же точке самое большое значение принимается. Вот в этой, разумеется. И эта точка является чем? Правым концом отрезка. То есть правильный ответ – это 3. Ну что ж, давайте посмотрим что-нибудь попроще. Уравнение с логарифмами. Ну и здесь все хорошо. Это же первая часть. Основание логарифма одинаковое. Это во второй части, скорее всего, будут какие-то разные. Ну а значит, что напрашивается сразу? Убрать эти логарифмы, чтобы не мешались. Тогда 2 плюс х равняется 1 плюс х плюс 1. Мы получили элементарное линейное уравнение. Здесь 2 плюс х. Ой, и здесь тоже 2 плюс х. А чему же х равен? Ну, наверное, нулю. Тогда х равен нулю. Ну все, задача решена. Поздравляю. Давайте разбираться, в чем же ошибка. Ошибок здесь на самом деле две. А когда мы получили такое уравнение, его решением является любой x. Это уже должно насторожить. Уже должно насторожить. Ну, один из корней, конечно, x равен нулю. Это верно. Но их же здесь гораздо больше. А ошибка была допущена в самом начале. То есть вот некоторые ребята сами придумывают себе новые рецепты. То есть, ну вот мне логарифм мешает. А давайте я их отброшу. Ну, на каком основании? Если бы единички не было, все, согласен, можно этим пользоваться. На самом деле мы пользуемся чем? Монотонностью функции логарифма, да? А если единичка есть, так она мешает. Ну, а если она мешает, то ее вот так просто выкинуть нельзя. Значит, нужно из нее сделать логарифм. Тогда мы получаем, что у нас с вами в левой части изменений нет, а в правой, соответственно, единичка превращается в логарифм пятерки по основанию 5, да, потому что 5 в первой степени это 5. И теперь, когда сумма двух логарифмов, вот сейчас по-прежнему нельзя убирать логарифмы, да? Почему нельзя? Потому что здесь сумма стоит. Вот если один логарифм равен другому логарифму, и основания одинаковые, значит, аргументы равны. Но если у нас с вами в правой части сумма логарифмов, то сначала нужно сделать из этого логарифм произведения. Так, и как только сделаю, теперь мы видим, что логарифм слева равен логарифму справа. Ура, победа! Можно значки логарифмов убрать. И мы действительно получаем какое-то элементарное линейное уравнение. Давайте его решим. 2 плюс х это 5 плюс 5х. Все х соберем, давайте соберем их, соответственно, справа, а числа соберем слева. Да, получается, что минус 3 это 4х. Ну тогда х это минус 3 четвертых. Сможем блок ответа записать? Конечно, если перейдем в десятичную дробь. Минус 0,75. Ну, здесь полезно себя спросить, такой ответ вообще имеет смысл. Подставляем вот сюда, видим, по знаку логарифма число положительное, по знаку логарифма число положительное, значит, ура, победа, теперь действительно все хорошо. Давайте посмотрим еще одну очень простенькую задачку. Но здесь вы будете смеяться, а я иногда плачу, когда вижу подобное. Итак, считаем. 2 в квадрате умножить на 5 в степени 4. Ну, давайте вспомним, как это делается. При перемножении степеней показатели складываются. Ну, основание надо перемножить, да? 2 5 в степени 2 плюс 4. Получается 10 в степени 6. Ну, это легко, да? Единичкой нужно просто приписать 6 ноликов. Ответ – 1 000 000. Ну, а теперь давайте вместе взгрустнем, потому что вот это то, что из серии взял и придумал новый рецепт. Какие у нас с вами формулы для степени есть? А в степени x умножить на а в степени y – это а в степени x плюс y. То есть, когда степени с одинаковым основанием перемножаются, мы основание ставим без мини, а показатели складываем. Если же у нас с вами два разных основания возводятся в одну и ту же степень и перемножаются, то мы перемножаем основание и возводим вот в эту самую степень. Теперь сравним с тем, что у нас было. У нас основания разные и показатели разные. Значит, не работает ни первая формула из-за того, что основания разные, ни вторая из-за того, что показатели разные. А как тогда считать, если формул нет? Ну, давайте попробуем. 2 в квадрате умножить на 5 в степени 4.
Давайте просто вспомним, что такое 2 в квадрате. Это 2 умножить на 2. Ну, 2 умножить на 2 – это 4. А что такое 5 в четвертой степени? Это 5 умножить на 5, еще раз на 5, еще раз на 5. Так это 625. Ну, вроде не так сложно, да, как казалось. Теперь перемножаем, получаем ответ. 2500. Это, конечно, не миллион, но зато ответ правильный. Давайте посмотрим теперь задачу на движение. Регулярно в ЕГЭ они встречаются. Задача номер 10, не всеми любимые. Итак, два велосипедиста. По 72 км надо проехать. Скорость первого на 4 км в час больше, чем у второго. И время он тратит на 3 часа меньше. Ну, давайте заполним табличку. Это самый надежный путь. Скорость, время и расстояние. У обоих по 72 километра. Значит, что мы знаем про скорость? Мы знаем, что скорость первого больше скорости второго. Поэтому логично скорость второго обозначить за x. Тогда скорость первого x плюс 4. Теперь время. Значит, 72 километра мы делим на x плюс 4. А здесь 72 делим на x. Так, теперь мы знаем, что первый потратил на 3 часа меньше. Ну, раз на 3 часа меньше, значит, надо 3 часа вычесть. Все, замечательно. Табличка заполнена. Ищите ошибку. Но ошибка банальная. Давайте просто вспомним формулу, которая связывает между собой скорость, время и расстояние. Скорость умножить на время – это есть наш пройденный путь. Но теперь давайте просто до первого это проделаем. Если мы умножим x плюс 4 на вот это выражение, то 72 мы уже никак не получим. А раз 72 мы никак не получим, значит, что мы делаем? Мы вот это минус 3 уничтожаем. Нет его здесь в табличке. Нету. Вот теперь, если x плюс 4 умножить на дробь, то x плюс 4 сократится и 72 получится. Все хорошо. Значит, первую ошибку мы с вами отловили. Ну ладно. Ну тройку куда-то нужно деть? Ну, конечно, нужно. Раз не в табличку, значит, 72 делить на x плюс 4 минус 3. Это и есть 72 делить на x. О, теперь все хорошо. А теперь решаем уравнение. Значит, как мы здесь его будем решать? Очевидно, надо тройку перекинуть в правую часть, а вот эту дробь в левую и привести к общему знаменателю. Это будет, мне кажется, самый простой путь. 72 делить на x плюс 4 минус 72 делить на x – это 3. Ну, можно, конечно, заметить, что еще и на 3 сокращается. Это вообще идеально. Если у вас такое идеальное зрение, поздравляю. У вас коэффициент будет меньше, а значит, вам будет труднее совершать ошибки в арифметике. 24 поделить на x плюс 4 минус 24 поделить на x – это 1. Ну и теперь приводим к общему знаменателю. Что мы получим? 24х минус 24 умножить на x плюс 4 поделить на x плюс 4 умножить на x равняется 1. Раскрываем скобки. 24х минус 24х это просто 0. И еще здесь будет минус 24 умножить на 4 минус 96. Минус 96, а в знаменателе x квадрат плюс 4х равняется 1. Домноженный знаменатель получили минус 96 равняется x квадрат плюс 4х. А значит x квадрат плюс 4х переносим плюс 96 равняется 0. Ну и считаем дискриминант. Да, кто по теореме Виета корень нашел, тот красавчик. У меня так быстро не получается. 4 в квадрате минус 4 умножить на 1 и умножить на 96. Это будет 16 минус, значит, здесь 360 и 24, 384. А это даже считать не хочется, это меньше нуля. Но раз меньше нуля, значит что? У квадратного уравнения корней нет. Значит что? Значит, явно где-то ошибка. Ищите. Где же ошибка? А ошибка была при составлении уравнения. Давайте просто проанализируем, что было. Значит, скорость первого больше скорости второго. Значит, времени он тратит меньше, чем второй. Ну, мы это в условиях видели, да, на 3 часа меньше. Именно поэтому мы 3 часа и вычли. Но давайте еще раз подумаем. У первого время меньше, чем у второго. Поэтому, если я от времени первого еще что-то отниму, то это будет уже меньше, чем время, которое он потратил. Которое, конечно же, меньше, чем время второго. Но поэтому ошибка была при составлении уравнения. А как же нужно было составить уравнение? То есть, если я хочу эти 3 часа к первому пришить, что называется, да, то я должен к времени первого прибавить 3 часа, чтобы получить время второго. Ну, такая форма записи мне не очень нравится. Лучше как раз показывать разницу, да? Разница. Если из большего времени вычесть меньшее время, то как раз эта разница 3 часа и получится. И вот я вам рекомендую составить уравнение, вот оно, собственно, составлено, и решить его, и найти правильный ответ. Кто найдет, в комментариях делитесь, что же у вас получилось. Напоминаю, что нужно найти скорость первого. Ну что же, продолжаем. И теперь у нас текстовая задача. Два велосипедиста, им предстоит проехать 240 километров. Скорость первого на 1 км в час меньше скорости второго. И к финишу, понятно, он приезжает на 1 час позже. Надо найти скорость велосипедиста, пришедшего к финишу вторым. Ну, поехали. Значит, что можно обозначить? Скорость первого за x, тогда скорость второго это будет x плюс 1.
Так, ну и поскольку я знаю путь, который им надо преодолеть, 240 км, то я легко могу найти время. Время первое это будет 240 поделить на х, время второго 240 поделить на х плюс 1. Я знаю, что первый дольше катался, а значит, если я вычту из его времени время t2, то, соответственно, получу вот эту разницу единичка. Ну, здесь стандартный путь решения. Привели к общему знаменателю в левой части, потом, соответственно, правило пропорций или домножение знаменателя, кому что больше нравится, это одно и то же. И, соответственно, находим отсюда x. Итак, 240 умножить на x плюс 1 минус 240x. Сейчас я буду достаточно быстро это рассказывать, но здесь элементарное преобразование, никаких подвохов, так что не переживайте. 240x минус 240x пропало, осталось просто 240 в числителе. Знаменатель x квадрат плюс x, мы с вами получаем единичку. И тогда 240 это x квадрат плюс x. Ну а кто смотрел мой ролик про лайфхаки, тот, конечно, ответ уже здесь должен был подобрать. Да, вот. В точности это попадает задача под тот лайфхак. X квадрат плюс x минус 240 равняется нулю. Ну и здесь посчитали дискриминант, чему будет равен 1 плюс 960, то есть 961. Поскольку x по смыслу задачи скорость положительная, значит мы находим один единственный x. X первый это минус 1 плюс 31 деленное на 2. Получаем, соответственно, сколько? Получаем 15. Итак, нам нужно найти скорость второго. Скорость второго это x плюс 1. Получаем, что x плюс 1 это 15 плюс 1, 16. Все, задача решена. Ищите ошибку. Давайте еще раз внимательно прочитаем условия задачи. Что нас попросили найти? Найдите скорость велосипедиста, пришедшего к финишу вторым. А кто пришел к финишу вторым? Тот, кто более медленный. Это не второй, потому что у него скорость выше. И это первый. Значит, вот это наше действие последнее было ошибочным. А правильный ответ был уже вот здесь. И снова вас призываю к тому, что перед тем, как написать бланк ответа, ответ, еще раз прочитайте вопрос. И тогда вы, соответственно, очень большое количество ошибок исключите. Вот этого я вам и желаю. Задачка номер 12. Кто-то полагает, что это самая сложная задача. Соглашусь с ними. А кто-то считает, что все-таки сложная теория вероятности может быть сложнее. И с этими ребятами я тоже соглашусь. То есть для каждого задача своя, самая сложная. Что здесь? Здесь дана функция, надо найти точку максимума. Поехали. Значит, что мы видим? У нас с вами два множителя. Скобочка и экспонента. Напомню на всякий случай правило нахождения производной произведения. f умножить на g имущественное производное. Где f и g какие-то функции. Очень важно, да? Это не число, а именно функции. Это будет f' умножить на g плюс f умножить на g'. То есть, если вдруг кто-то забыл, пожалуйста, берите на вооружение. Поехали считать, значит, нашу производную. Производная многочлена 2х плюс 6 умножить на экспоненту. Так, отлично. Дальше первая скобка без изменений. Ну а производная экспонента это экспоненты есть. Да? А вот здесь давайте напомню. Самая замечательная функция. Производная совпадает с самой функцией. Так, значит, здесь можно вынести общий множитель за скобку. И в скобках будет 2х плюс 6 плюс х квадрат плюс 6х плюс 9. И давайте перейдем подобное, чтобы было поприятнее работать. Значит, х квадрат. Значит, здесь 8х. И вот здесь 15. Дальше мы должны приравнять производную к нулю. И давайте проанализируем. Вот это экспонент всегда положительная. Прекрасно. Значит, на знак произведения не влияет. А вот это может быть равно нулю. Ну, так это получается квадратное уравнение. И пока я его выписываю, вы уже, пожалуйста, по теореме Виета в комментариях напишите его корни. Да? Произведение 15, а сумма чему равна? Не 8, а минус 8. Поэтому корни отрицательные. Минус 3 и минус 5. Теперь нам нужно выяснить, какой же из них является точкой максимума. А для этого что нужно? Исследовать поведение нашей функции в зависимости от знака производной. Сюда возвращаемся. Вот это число всегда положительное. А вот здесь у нас с вами квадратичная функция. Старший коэффициент положительный. Значит, ветви парабол направлены вверх. Значит, знаки плюс, минус, плюс. А там, где производная положительная функция растет, там, где производная отрицательная функция убывает, там, где производная положительная функция растет. Где наша точка максимума? Когда мы поднимаемся на горку. Вот мы поднимаемся, а потом начинаем спускаться. Значит, вот здесь у нас с вами максимум. Вот здесь мы спускаемся, потом поднимаемся. Значит, здесь у нас с вами точка минимума. Все, ответ минус 5, задача решена. Ну, решена-то она решена, но неправильно. Где же ошибка? Вот это написано верно, вот это написано верно, но у меня, обратите внимание, не e в степени x, а e в степени 5 минус x. А эта функция сложная. Напоминаю вам производную сложной функции. Производная сложной функции
когда у нас с вами f от g от x считается производной, то мы берем f' от g и умножаем на g' от x. Вот так. А я этого не сделал. Поэтому правильно, производная функции e в степени 5 минус x это что? Производная экспонента, но это понятно, экспонента и есть, умножить на производную вот этого многочлена. А производная многочлена это, конечно же, минус единичка. Поэтому получается, что это есть минус e в степени 5 минус x. И теперь, соответственно, я должен исправить свое решение. Ну как исправлять? То есть получается, что вот здесь я забыл домножить на минус единичку. Поэтому правильно производная будет выглядеть так. Первая скобка без изменения. Второй множитель без изменения. Дальше следующая скобка без изменений. И дальше e в степени 5 минус x умножить на минус 1. К чему это все приводит? Когда мы выносим с вами экспоненту за скобки, у нас скобочка останется 2х плюс 6 из первой скобки. А вторая скобка вся пойдет со множителем минус 1. А раз со множителем минус 1, то минус х квадрат минус 6х минус 9. И когда мы с вами перейдем подобные в скобочках, то получится немножко другое выражение. Какое? Минус х квадрат. 2 минус 6 это минус 4х. И 6 минус 9 это минус 3. И теперь мы с вами должны, приравняв производную к нулю, получить вот такое уравнение. Ну, по-прежнему экспонента у нас с вами не равно нулю, поэтому все хорошо. Тогда, соответственно, минус х квадрат минус 4х минус 3 равно нулю. Снова рекомендую найти корни по теореме Виета быстрее меня. Я же домножу на минус 1 все. Вот так вот это просто сделаю. Минусы на плюс исправлю. И корни мои, поскольку их произведение равно троечке, а сумма равна минус четверке, это минус 1 и минус 3. Кстати, минус тройка случайно нашлась еще раз. Ну, давайте посмотрим, что теперь. Как у нас с вами все будет выглядеть. Значит, экспонента положительно. А теперь у нас с вами квадратичная функция со старшим коэффициентом отрицательным. Значит, ветвь параболы направлены вниз. То есть знаки производной минус плюс минус. Поведение функции. Ну, по-прежнему, когда у нас с вами производная отрицательная функция убывает, когда производная положительная функция растет. Где у нас с вами точка максимум? Там, где мы поднимались на горку. И это минус единичка. Вот так. Неправильное решение и правильное решение. Так что, пожалуйста, будьте аккуратны. Есть правило нахождения производной произведения, а есть правило нахождения производной сложной функции. Ну что же, мы с вами рассмотрели несколько достаточно типичных ошибок, и я рекомендую вам учиться на чужих ошибках, чтобы не допускать свои. На всякий случай напомню, что калькулятор — это ваш враг. Внимательно, пожалуйста, читайте условия задачи, не округляйте там, где округлять не нужно, не придумайте формул, которых нет, и какие-то там условные рецепты, которые никогда не работают, потому что к чему они приводят? К неправильным ответам. На всякий случай напоминаю, что у меня есть телеграм-канал, где куча полезностей по теме ЕГЭ. По ссылочке в описании вы можете на нее подписаться, чтобы быть в курсе всей моей математической движухи. Но мы с вами обязательно увидимся и вот здесь на канале, и на занятиях. А с вами был Андрей Павликов.